По информации КМДА на этой неделе завтра на отчете Кадмина и последующие дни, посвященные годовщиной революции, достоинства, будет проводиться ряд мероприятий. Как глава национальной полиции, призываю все политические силы и мирных демонстрантов, с большой ответственностью отнестись к данной ситуации. Задача Национальной полиции Украины ⁇ охранять и обеспечивать правопорядок, в том числе и безопасность участников мирных акций. В то же время, подчеркиваю, лидеры политических партий и общественных организаций должны понимать всю ответственность, которую они несут за организацию массовых мероприятий. Выражение гражданской позиции и проведение мирных акций гарантировано Конституцией Украины. Полиция будет жестко пересекать все провокационные моменты и выполнять возложенные на нее обязанности. В случае угрозы жизни других людей, в том числе и мирных демонстрантов, полиция будет реагировать в рамках закона. Напоминаю, что я и все полицейские, служащие в национальной полиции Украины находятся вне политики. Мы ожидаем, что на протяжении этой недели в мирных акциях будет участвовать от 3 до 6 тысяч человек. Завтра и в последующие дни на охрану общественного порядка в Киеве именно во время проведения массовых акций будет заступать до 4 тысяч работников национальной полиции, управления национальной полиции в городе Киеве. Заступают 5 групп взрывотехников на боевое дежурство все наряды будут усилены кинологической службой. Мы будем обеспечивать общественный порядок в местах массового скопления и проведения мирных собраний граждан. Мы понимаем свою ответственность в том, что мы обязаны обеспечить мирное волеизъявление. В то же время прошу ответственно с пониманием отнестись к вопросу обеспечения безопасности. Нами будут усилены меры безопасности, будут осуществляться превентивные заходы проверки людей, будут задерживаться и изыматься вещи, которые могут представлять опасность для скопления граждан. Это горючие, легковоспламеняющиеся вещества, колющие, режущие, в том числе будут проводиться мероприятия по выявлению огнестрельного оружия и боеприпасов. Здесь будут обеспечены металлодетекторы, будут просьба показать вещи, будут, как я уже сказал, задействованы кинологические службы специально обученные собаки. По Верховной раде будут организованы места пропуска людей с целью обез... ну, обезопасить мирного волеизъявления граждан с учетом террористической угрозы, которая существует в нашей стране. Национальная полиция в городе Киеве готова обеспечить порядок.